Представители бугурного союза особо не спешат далеко отходить от своего флага. Тактически правильно защищают флаг. Но также неплохое количество бойцов осталось на защите флага их противников. Бойцы встречаются в середине. Продают столкновения некоторые. Но до флага еще никто не забирался. локальные сражения. Один боец потерялся. Вот он. Падает на ресталище. Подтягивается второй эшелон сил. Но до флагов до сих пор никто не добрался. Флаги обеих команд стоят на месте. Попытка забежать в флагу сразу останавливается Бойцов Анатолий Бондаренко Представитель клуба Улей С города Харькова Получает большое количество ударов и вот он на ресталище союз прорывается к флагу И вот флаг в руках. Бойцагума Кишек Стэн. И он бежит привести победный второй балл своей команде. Да, есть! Стопой! Пошел вперед Артем Семененко. Вытягивай, вытягивай. И первое падение, первое падение на ресталище давать. продавать Не стали бойцы Бугуртного союза, очертя голову, ломиться на противника после падения бойца Артема Северенко. чертят линию, за которую приглашают своих противников зайти. Началась борьба около правой границы ресталища, если смотреть на сцену отмену обмен ударами. И вы выпал, выпал команды боец команды Порка роста за ресталище. Боец Шеплоуский, сядьте, сядьте. Дмитрий все равно. Дмитрий. Броня. Я здесь. Броняный броня. Ты знаешь, о чем сам Потерял меня наш ведущий. Броня. Как ты порядок ты так им пришел? ты поступай, ты Так, очень жесткая борьба у колористалищ. По-моему, бойцы забывают, что можно просто взять флаг и с ним убежать. Стоило напомнить, стоило напомнить правила, которые, видимо, не считали наши бойцы. И давай! Мы видим отлично дисциплинированную команду Порка Роса, которая уже практически в полном составе на лесталище. Я снял. У нас стреляют пушки по бойцам. Тряпка мы. Пушки. У нас такая минута стояния. Но Артем Семененко стоять не умеет. Поезд с полосадом. Соспеки первые начинают атаковать. Сразу же команда Бугурный Союз понеслась вперед. Ее встречают ударами. Всех бойцов встречают ударами. Отлично вот, работает. Вот Боец Кукуртного Союза прорывается к флагу. Его опять встречают. Вот вы видите, есть легкие, есть тяжелые. Есть предыдущие, есть меньшие. Те, чтобы бегать, те, чтобы бойца держать. Тут все правильно. Забегающие разных команд пытаются добраться до флага. И Григорьевич его забег... Ой, и последние метры, последние. И стоп бой! Стоп В этом раунде! бросит свою пушку и хочет сделать бум. Леша, будет бум? Что-то дымится. Ой, это был бум. Почему нету фанатов нашего пушкаря? Представитель клуба из города Нежин постоянно носится со своими пушками и не дают. На левом фланге от сцены уже начинается сражение. И оба легли. Уже первый размен прошел. Не, на колено и все, на колено стать и но быться нельзя. Никто не хочет рисковать, никто не хочет падать. В финальном бою каждый человек Ох, отличный а, забег. Туда, показали, туда. Бойца. князь Шибает он. И прорывается, прорывается вперед. Заберими же. За подтягивание. Отличный бой. Отходим, отходим, зрители. Назад отходим. Назад отходим, зрители. Не пропускает ДЗХ, к своего флага, своих противников. Отлично держат защиту. Всего его это, махач, это махач. Бой сейчас проходит ближе к команды ДЗХ. Отличные размены. Бойцов команды ДЗХ становится все меньше. Атака на флаг. на флаг! Команда Бугуртный Союз буквально оккупирует флагшток и бежит за флагом. Бежит за флаг. С флагом бежит. Боец команды Бугуртный Союз. Стоп бой! Стоп бой! Это последний боец! Стоп бой! победу в дальнем раунде одержит а команда. Начинается второй, возможно, последний раунд этого боя. Это номинации. Бойцы опять встречаются на середине, никто не рискует. Ставки очень высоки. Все-таки финальный бой. Отлично, первое падение. Очень хороший фраг стороны команды Бугуртный Союз. Ух ты, на правом на левом фланге Христалища начинается бой. Бойцы встречаются, выполняют забеги друг друга. Благо пока никто не приближается. Бой <laughs> Боец клуба «Князь» один против троих, уже двоих. Опять троих. Что он творит, разменивается с бойцом из клуба ДЗК. Опять видим, что бойцов ДЗК остается все меньше. Все меньше и меньше. Бугурный союз оккупирует флаг что? <laughs> Но защиту пока не сломать. Флаг остается на месте.

Ударами обмениваются бойцы, не, абсолютно нешуточными, забегающими всем частям, пытаются смести своих оппонентов. Тут нету никаких флагов. Правило только одно. Если ты стоишь, в игре, если ты упал, ты вне игры. то, что мы видим, что представители команды Бугурный Союз на ногах осталось больше. Члены команды Пламя Света из последнего держатся на ногах. Стоп бой! Стоп бой! Не встаем, бойцы, не встаем! на аресталище. Недолго думая, они не начинают смешивать состав этого махи друг друга. Минус три он сделал. И все равно на ногах стоп бой! Стоп бой, бойцы не встаем Лешек замер в ожидании Папа Сколько у них пора по баба Что ж команды выходят на ресталищ? Повторяю, команда Порко-Роса. Вы определились, кто с какой стороны? Представьте, мы ждем команды войны Света и порко Росса. Света, направляются к той стороне. Мы видим, основное сражение вернулось как раз после трибуны. Последние представители команды Порко-Росса. Еще на ногах. локтями

Без массы кулаком да. в морду друг друга. Нет. Эр, Эр, сядь, пожалуйста. Спасибо. Со счетом 13-0. Победу одержала команда Войны Света!